Привет, друзья! Сегодня распакуем новую куклу и пара минут расскажу, как у меня дела. Сейчас я делаю вот такую спальню по этому референсу. И она оказалась намного сложнее, чем я думала. Намного больше работы, тем более я хочу ее сделать максимально приближенной. Вторая новость. У меня появился 3D принтер, и я теперь могу печатать не только мебель, но и какие-то штуки, которые мне нужны для проекта спальни. В том числе и крепеж, которого я нигде не смогла бы найти. Но это не так легко, потому что пришлось осваивать с нуля программу моделирования, и с ней я разбиралась очень долго. Следующая новость. Я наконец-то получила Кена донора для своего Кена, у которого очень красивая голова, но ужасное тело. Это Кен Холидей, и вот парни уже махнулись телами. Я немного не попала в оттенок. Очень сложно выбирать оттенок по экрану. Пока нет другого, он будет с этим телом. Наконец-то он может обнять свою любимую. Посмотрите, какие они миленькие. Ну а теперь давайте перейдем к распаковке моей новой куклы. Начнем. Впервые покупаю куклу, которая, по-моему, она недавно появилась. Я ее увидела, и она мне сразу очень понравилась. И мы ее сегодня распакуем. Она пришла ко мне сегодня. Вот она. Вот она. Это вот. Ну что, это Барби Deluxe Style и сменные кисти рук. Еще один аутфит. И ее волосы меняют цвет. Но волосы меняют цвет у многих кукол, а вот сменные запястья у Барби я что-то не припомню. Давайте откроем и посмотрим. Прошлая Deluxe меня вообще расстроила. Но видите, я не сдаюсь и заказала еще одну Deluxe. Посмотрим, как она. У прошлой была проблема с волосами. Очень плохо постриженные, торчали во все стороны, разной длины, еще и довольно густоты не хватало. Давайте посмотрим, как у этой куклы дела. Ну, я решила полностью показать. Что-то волос маловато уже, мне кажется. Ладно, давайте откроем. Ну что, друзья, с прошивкой у нее та же ситуация. Очень мало волос. Они немножко лучше уложены. Да, они выстрижены также тут короче. Тут длиннее пошли волосы. Хочется гуще волосы. Волосы меня опять расстраивают. Ситуацию спасает только то, что они уложены в локоны. И правда неравномерно. Какие-то волосы абсолютно прямые.
какие-то завитые. Ну что, давайте проверим сменные запястья. Запястья очень легко снимаются и вынимаются. Главное, чтобы не вылетали. Сменим наряд. Что у нас тут есть? Милая юбочка. И пиджачок. Честно говоря, я не любитель гламурных таких образов, в том числе и кукол. Костюм из розовой парчи мне не очень нравится. Она мне понравилась именно вот в этих штанишках. Они на липучках и превращаются в шорты. Все по классике. Когда я увидела фото, мне она как раз понравилась в этом неформальном таком образе такой озорной девчонки. И, конечно, из-за сменных запястий она мне понравилась. Давайте мы ее рассмотрим в деталях, а потом я ее переодену и примерю какой-то другой образ. Одинаковые и такие разные. Слева розовая, она романтичная, нежная, нежная девушка. Справа же, мне кажется, она более открытая и веселая. По наряду, мне кажется, не очень этот топик сочетается с этими штанишками. Странная сумка, которая не открывается. Не знаю, может, я так многого хочу от Матtel. Но мне кажется, ее наряд довольно спорный. Ну что, проверим, как волосы меняют цвет. Я намочила губку, как это написано в инструкции, но ничего не происходит. Что ж, берем по старинке кусочек льда, и вот она магия. Волосы окрашиваются в ярко-розовый цвет. Он, конечно, такой же оттенок, как и на губах помада, но я не знаю, я в сомнениях. Как вам? Мне кажется, это выглядит довольно странно. Ну что, да или нет? Да или нет? Мне все понравилось, кроме густоты волос. Наверное, это моя последняя делюкс. Лучше купить куклу игровую ревью и получить удовольствие.
Мне кажется, ей лучше со светлыми волосами, без ярких акцентов. Я переодела ее в другой наряд. Мне кажется, он идет ей больше. Как-то играть хочется вот этой куклой больше, чем вот этой. Эту хочется просто поставить на полку и смотреть на нее. Получать удовольствие. Красивая кукла. Я посмотрю, но трогать не буду. Эту куклу хочется все-таки трогать, переодевать. Мне кажется, в этом она сильнее, чем дамочка Брока. Там она интереснее. Ее родной аутфит мне не понравился. Я покупала ее в надежде, что будут лучше волосы и какой-то эффект новизны, что-то новое. По факту это та же Deluxe, у нее лучше. У нее суставы, как тело Made to Move. Видимо, чтобы стоять. Не хочет стоять. Видимо, чтобы показывать удобные жесты, у нее больше подвижности в руках. Ножки подвижность такая же, как и у этой Deluxe. У нее нет шарнира в голеностопе. И колено тоже ограниченная подвижность. Мне кажется, эта кукла заслуживает внимания. Напишите в комментариях, как вы считаете, стоит ее покупать или нет. А я хочу за ней понаблюдать и, может быть, ввести ее в свой кукольный мир. Персонажа. Посмотрим. Я прощаюсь с вами. Надо доделать спальню. Очень много работы. Надеюсь, я через 4-5 выпустить видео про спальню. Всем пока-пока!